Как часто вы скачиваете фотографии, музыку, фильмы к себе на компьютер или делитесь ими в своей социальной сети? С принятием антипиратского закона номер 187 вы являетесь правонарушителем, либо его пособником. Предположим, у вас родилась идея, о которой вы хотите поведать всему миру. Чтобы это сделать, сначала идея должна материализоваться в произведении. Далее технологии копирования позволяют размножить его, и с помощью специалистов-посредников ваш труд доходит до аудитории и монетизируется. Нетрудно догадаться, что с развитием технологий разрыв между автором и его аудиторией сокращается, что вынуждает посредников искать новые бизнес-модели. Давайте посмотрим, что же произошло за последние несколько сотен лет. В 15 веке появляется первый печатный станок, который позволил копировать текстовые произведения авторов. После продажи произведения издателю автор на всю жизнь терял на него права. Посредник же с каждой проданной копией лишь увеличивал свой доход. Почувствовав несправедливость, в Англии появляется первый закон об авторском праве, согласно которому права на произведение у издателя заканчивались через 14 лет, после чего автор мог повторно оформить и продать права на такой же срок, иначе произведение переходило в общественное достояние. С тех пор срок охраны исключительного права на произведение автора только увеличивался. Технический прогресс не стоит на месте, и с появлением видеомагнитофонов, ксероксов и пишущих CD-ромов представители медиабизнеса начали заметно нервничать, ведь любой, кто имеет устройство у себя дома, мог бесконтрольно копировать и распространять любое произведение. А с появлением интернета и электронной коммерции разрыв между автором и его аудиторией сократился до минимума. Имея мобильное устройство и доступ к интернету, процесс копирования и распространения занимает считанные секунды. То, что мы делаем с вами ежедневно, любят называть пиратством и воровством контента, аргументируя, что автор не должен упускать возможность заработка. Но так ли это? Во-первых, понятие кражи подразумевает полное изъятие собственности у владельца. Очевидно, что в случае копирования автор не теряет своего произведения. Во-вторых, современные способы доставки контента до пользователей самим автором гораздо выгоднее для него, что не исключает его сотрудничество с посредниками. Мы предлагаем посредникам идти вместе с нами в ногу со временем, так как введение жестких законодательных ограничений не решает проблему, а лишь провоцирует недовольство миллионов пользователей интернета. Антипиратский закон позволяет заблокировать любой сайт в интернете, а после его расширения хаос будет неизбежен. Мы уверены, что Россия может стать мировым лидером в создании справедливых законов, которые учитывают интересы всех сторон и соответствуют духу цифрового времени. Уже сегодня мы предлагаем новые решения в области законодательства об авторском праве и информации. Нам нужна поддержка каждого пользователя в сети интернет. Лишь вместе мы сможем сохранить наш интернет свободным.